амигос. Мы с вами находимся не в Гаване и даже не в Бородеро. Мы в аэропорту Шереметьево. Так получилось, что вчера я не улетел на Кубу, точнее в Бородеро. Вот. Меня даже не посадили в самолет. Говорит, покажи обратный билет, которого у меня не было. И, в общем-то, там надо было и деньги скомпоновать, и он в 2 раза дороже, чем я предполагал. А забронировать не получилось. Точнее, не получилось, а в кассе говорят, что бронь держится только 5-10 минут. Вот. Отсюда улетал в прошлом году. Была заморочка с декларацией прибывающих на Кубу. Думал, не улечу. Но заполнил там со 2-го раза, по-моему. И все получилось. В этом году эту декларацию еще дома заполнил. Причем на испанском языке. Вот. Пришлось с переводчиком все переводить. Ну, в общем, получилось. Кое-как тоже в один момент чуть на нервном срыве не оказался. Потому как опять не получалось, но помолился, и все получилось. Приехал сюда, думал, в этом году проблем не возникнет. Она тебе говорит, покажи обратный билет. Я говорю, нет, ну идите покупайте. В ту сторону я купил билет за 29 тысяч. А обратно на ту дату, которая мне нужна, от 80. Ну, были там за 43, но на дату совсем не подходящую для меня. Да и не успевал, когда я позвонил близким. Мне говорят, давай поможем, купим. Ну, короче, пока все это, и регистрация закончилась. Причем я 2 раза подходил. Первый раз меня завернули. Второй раз подошел, проверили декларацию. Говорит, все нормально, покажите обратный билет. Я говорю, нет, меня завернули. В общем, за 10 минут до окончания регистрации я еще раз подошел, говорю, так и так, садите. Не, ни в какую. Не собираюсь рекламировать
эту авиакомпанию. Ну, скажем так, что северный ветер подул не в мою сторону. Вот. Вчера, конечно, напился. Но сегодня кое-как начал приходить в себя. Но вроде появились какие-то мысли о дальнейшем существовании. Вот смотрю, была акция на 8 число. На сегодня. То бишь в Гонконг билеты по 10 тысяч. Не знаю, но есть кое-какие другие альтернативные варианты. Сейчас приду в себя, буду рассматривать. Да, вот вчера ехал сюда вот на таком вот автобусе. Очень удобно. На электричке. От Белорусского, Савеловского. Хотел с Кружной поехать, мне ближе. На электричке стоит 550 рублей. Ну, вот, и они ходят там через час, что ли? Через полчаса. Вот. Но идут они не все до терминала С, а как-то через раз. Первый до АБ, а второй до БЦ. А этот вот автобус, он идет по платке, то есть без пробок, там, написано за 20 минут. Но ехали, конечно, где-то полчаса, но все равно нормально. И стоит 300 рублей. Вот, кстати, девушки рекламируют в обратную сторону. Ну, типа этот же автобус. Там что-то, если в два конца берешь, то 500 рублей. А вот сейчас я что-то слышу, то ли 150, то ли 250. Может быть, в обратную сторону 250. Ладно. Мигас. Будем прощаться. До следующих встреч. Завершаю свое видео в аэропорту. Сейчас, может быть, на улице что-нибудь снимем. И тут вот люди спят. Некоторые, я смотрю, правда, не здесь, прям в центре. А там на окраине такой же. Лужайка такая искусственная. И люди там загорают. Вот, про ту вот штуку хотел рассказать. Я в начале видео ее показывал. По-моему, я так понимаю, что это типа
мировые часы. То есть они крутятся и показывают, сколько времени сейчас. Достижение авиации. Как не могли. Компас нет. Походу дело это не часы. Короче, это компас. Ну, без часов. Вот. Ладно, ребята, подписывайтесь, ставьте, пишите. До следующих видео. Следующее видео будет в Бангкоке или в Гонконге. Ну, может быть, в Гаване. Вот, поедем на бесплатном. Ну, точнее, не бесплатный, а городской. За 300 рублей, который стоит. Аэропорт Шереметьево, терминал Б. Писарова. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогай их. Сообщайте водителю. Вот, в общем, в этом году меня не выпустили. Видимо, испугались, что я не вернусь. Надо продолжать действовать дальше. Возвращаемся обратно в зиму. Думаем о том, что все будет скоро лучше. Связи.